не собирался останавливаться до подвесного моста, все-таки остановился. Не мог удержаться, чтобы в очередной раз не снять змеевые валы или горы. Как раз именно с той точки, откуда они открываются. окраина Змеева, которая находится на самом начале этих Змеевых гор. Ну а дальше пошли уже сами горы. Вон... Самый первый яр на краю которого стоит бунгало одного из местных можновладцев. Ну и дальше они становятся выше и выше. Это крайняя съемка змеевых волов. движемся дальше.